топим церокис. Утонул. Включаем горелочку и берем болгарку. Всем привет! Сегодня мы поговорим о керамических кейкапах. Вернее, вот об этой поделке из Китая под названием Ceramic Keycaps от Dario. Ну, на самом деле, эти кейкапы продаются очень дешево. На Алиэкспрессе они стоили около 5000. Я их взял, а сейчас они стоят, по-моему, 6-7. И некоторые умудряются их продавать за 10 на Авито. И это меня крайне возмущает. Во-первых, давайте разберем по порядку. Почему? Это же вроде керамика. Смотрите, какая красивая упаковка. Тут нарисованы вазы, тарелки. Что-то на китайском. Что у нас здесь? Все на китайском. То есть, типа керамика. Настоящая китайская. Как, знаете, легендарный китайский фарфор. Итак, вот такой сет. Блестит, блестит. Вроде бы керамика. Никаких претензий быть не должно. Правильно? Но по факту я давал в руки эти кейкапы нескольким людям. Вот. И все сказали, что это не керамика, а какой-то пластик. И мне тоже так кажется, потому что не ощущается это как керамика. Вообще никак. То есть методика изготовления в целом интересная. То есть они сделали вот такой квадратный стенд, и он будет отцентрован в любом случае. Но жалко, что это не керамика. А может, керамика. Мы же не будем наговаривать до того, как выясним это. Может быть, действительно сет керамических кейкапов, причем достаточно большой. Если мы посмотрим на допы, то поймем, что за эти деньги церокис вы не купите. Как бы вот. Круто, круто. И я думаю, на тест мы возьмем один вот такой кейкап. Если кто знает, что значит этот иероглиф, напишите в комментариях, потому что сейчас он будет уничтожен. А сравнивать мы будем с оригинальным церокис и вот этим китайским керамическим кейкапом от Dario. Смотрим. Ну, кстати, он уже такой холодненький, ощущается керамика. Если вы не знаете, как ощущается керамика, возьмите дома в руки тарелку или чашку и сразу поймете. Здесь какие минусы? Не всегда соответствует центровка стема свитчем. То есть вы ставите кейкап на свитч, и он у вас встает так боком, кривовато. Все почему? Потому что посадочное место круглое, и, соответственно, стем тоже. И чтобы его отцентровать, надо его очень четко посадить крестом. Если бы они сделали вот такую историю, то проблем бы никаких не было. Понимаете, вы вклеиваете просто вот эту пластиковую площадочку, и все у вас автоматически отцентровано. Хотя это церокис V2, в первой генерации этих кейкапов было еще хуже. На самом деле они все вставали криво. Из-за этого их многие не любят. И вообще многие не любят как бы керамические кейкапы, поэтому я рекомендую им задаться вопросом, с чего их все должны любить. Если вы их не любите, не значит, что их никто не любит. Если вы любите какие-то другие кейкапы, то не значит, что их любят все. У всех свои вкусы. Чтобы все это было более наглядно, мы берем коврик термостойкий. Я думаю, вы понимаете, что мы будем их сжигать. Но для начала один небольшой тест. У керамики плотность больше, чем плотность воды. У пластика, ладно, не буду на это показывать, возьму свой кейкап. Плотность должна быть меньше, чем плотность воды, и он не должен тонуть. Как бы давайте проверим сначала. Вот такая вот миска с водой. Давайте топить. Потом надо будет просушить, правда. Так, топим церокис. Утонул. Все, вы видели, как он туда упал просто? Это надо на повторе делать. Топим Dario. Утонул. Топим ПБТ. Утонул. А знаете почему? Потому что не у всех пластиков плотность меньше, чем плотность воды. И те, кто мне писал, что этот утонет, это не утонет, неправильно. Тонет как пластик, так и керамика. Если бы это был спиненный полиэтилен, то, естественно, он бы не утонул. А ПБТшка достаточно тяжелая, она, естественно, тонет. Поэтому у нас остается один вариант. Сжечь. А для того, чтобы сжечь, я возьму многострадальный вес от Корна. Раз кейкап. 2 кейкап. Горелочку и пинцет. И знаете, зачем здесь пинцет? Чтобы сначала вынуть
вот эти стемы. Включаем горелочку. Видите, пластик сразу моментально сгорает. Нам его нужно осторожно вытащить. И не факт, что это получится сделать очень быстро. Готово. Смотрим. Такой вклеенный пластиковый стем. У нас Cerakis. Он моментально сгорел. Моментально. У нас здесь осталось немного пластика, но в основном клей. Все, вот теперь Cerakis у нас без клея. Второй. Опа, а что это у нас такое? Смотрим. Лак. Лак пошел гореть. Я думаю, здесь, ладно, окей, покрыли лаком керамику. Блин, ну вообще, знаете, технологию покрывания керамики лаком, вот такого быть не должно. Ну это жесть, я просто этот стем сейчас подену отсюда. Если он поденется, и попробую вытащить. Интересно, у нас стем сидит крепче всего. Смешно. То есть здесь горит кикап быстрее, чем тем. Слетает с него лак. Не, ну это не делается так. Может быть, вы скажете, вы горит вот эта краска, которую наносили. Возможно, но какое отношение это имеет к покрытию керамическому? Если мы посмотрим на Cerakis, я его грел, и ничего с ним не случилось. Знаете почему? Потому что если у нас фарфор, то он запекается примерно при температуре 1400 градусов. Много, да? А если просто керамика, примерно 1100. Вот эти символы наносятся методом декалирования, а потом уже покрывается глазурью, а не лаком. Глазурью. Глазурь запекается в муфельной печи. Ну, примерно как здесь. Если бы здесь были символы, то они были бы нанесены методом декалирования. Здесь просто по ходу краска, покрытая лаком. А что это за материал, вообще вопрос. То есть, блин, давайте сожжем его тогда, что ли. Что нам остается делать? Все, пошел. Знаете, он горит. Он реально горит. То есть тут лак, все, у меня начал брызгаться, гореть. Вес еще придется чистить. Сорян, кто будет покупать юникорн. Фу, еще воняет так. Да ну нафиг, а. Вы смотрите, это керамика. Это называете керамикой. Ну, блин, ладно, это лак. Окей, давайте чистим его. Это просто выгорает лак, который, ну, не должен гореть. Cerakis. Хотите писать, что на поверхности? Ничего, вообще ничего. Вот это керамика, то есть, ну, вообще ничего. Ну, что будет с глазурью, блин, которая запекалась при 1400 градусах? Вы серьезно? Я вот грею, и ничего не происходит. Вот так себя должна вести керамика, нормальная. Вот так, ее уже горячо держать, я вам покажу. Не надо перчатки взять было. Да ну нафиг. Короче, ничего с ней не будет. Давайте сожжем его просто до талого. Все, уже воняет, горит. Ну как вам? Как вам керамические кикапы от Dario? У меня тупо сейчас дома воняет жженым пластиком и жженой бумагой. То есть вот вся керамика от Dario. Нормально, да? Хотите себе такие керамические капы? Я вот, когда покупал сет керамических кикапов, на такой не рассчитывал. Его еще и повело. Представляете, знаете? Его тупо еще и повело. То есть вот она керамика.
можем сбоку сжечь. Ну, откуда угодно мы можем сжечь. То есть, я думаю, надо будет после таких экспериментов квартиру проветривать, потому что, ну... Основное, что самое смешное, он не греется. Я его в руках спокойно держу, а он остается относительно теплым. То есть нету распределения тепла. Просто угля. Что такое? Че вы творите, китайцы, блин? Еще вы даете как за керамику настоящую. Я потом расскажу по поводу, вы даете за настоящую керамику, потому что одна ситуация меня прям вообще умораживает. Давайте вот здесь, вот, чтобы прям, блин, наглядно было видно. Керамика. А здесь керамика, керамика. Есть разница? Давайте прям вот, может, не видно на столе. Я вам прям вот так вот покажу. Вот смотрите. Вот ваша хваленая керамика. Товарищи китайцы. Керамика, да? Вот это вы называете керамикой. А я думаю, оп, а вот это уже скользко, но без пинцета я не буду ее сжечь, потому что, я думаю, керамика все-таки должна себя вести вот так. То есть вот, когда и вообще ничего. Если мы внутрь клей поражем, то все, ничего. У меня пинцет греться начал, понимаете? Пинцет греется, блин, а не керамика горит. Вердикт, это не керамика. Хватит обманывать людей. В том числе ребята на Авито, которых по десятке продают, пишут в описании, что это настоящая керамика. Настоящий китайский керамик. Вы хоть проверьте, что вы продаете, как вы продаете. А потом начнется. Я себе купил керамические капы. Такие крутые. Но что-то звук вот не очень нравится. У этих звук вообще крутой. Ну, как по мне. Кому-то, может быть, он не понравится. Мне, в принципе, он нравится. Но они достаточно тяжелые. Под них нужны более мощные пружины на свитчах. Под эти, да в целом особо ничего не надо. Ставите, как обычные кейкапы. Понимаете? То есть разница в том, что это не керамика, а это керамика. И все, а это выдают за керамику. Так, я хотел провести еще один эксперимент, но вижу его, мне кажется, бессмысленным. Хотя, блин, ну давайте проведем. Только вот, ну что вот с этим вот делать? Давайте не на этом кейкапе просто. Ну было 142, станет 140. Вот все почистить и продолжить. Ну что, берем еще одну ненужную клавишу и берем болгарку. Просто давайте распилим болгаркой, как себя ведет керамика и как себя ведет пластик. Стрёмно? Конечно, стрёмно. Но сделал небольшой надпил. Угадайте, что было с керамикой. Да в целом ничего страшного. Смотрите, чуть-чуть сняли глазурь, дошли до самой керамической основы. Да в целом керамика вообще тяжело поддается резке. Если у меня диск, кстати, не алмазный, поэтому я ее, если забелить хочу, да я быстрее диск себе убью, чем я распилю вот этот кейкап. Понимаете? То есть вот я снимаю часть, вот я его снимаю. Я снимаю только поверхность, я снимаю глазурь. Я могу, конечно, подточить. Ну а смысл, если мы уже до этого увидели, что это керамика, а что будет вот с этими кейкапами? Потому что вы можете сказать, что горит лак и так далее, и там керамика внутри. Давайте посмотрим. Также легко и непринужденно я просто взял и сделал один рез. Круто, да? Ну и где тут керамика? Объясните мне. По-моему, это тупо пластик, покрытый лаком для красоты, чтобы было красиво. И все. И больше ничего. Как бы я вообще ничего не вижу.
керамического, кроме названия. Тут, по-вашему, керамика? Нет. По-моему, тоже нет. Пылит, режется очень легко. И в целом на керамику не похоже. Керамика. Давайте с другой стороны. Главное, чтобы она в меня не отстрелила. У меня скоро диск сломается с этой керамикой. Я не буду ее пилить в избежание поломки диска, потому что я давил так же и получилось вот что. Она не пилится. Вообще не пилится. Все, что осталось на диске, оно, конечно, слетело сюда, но не хочет напилиться. Можно чуть-чуть попробовать, хотя бы небольшой рез сделать. У меня уже болгарка высаживается от нагрузки. То есть она греется зато. Я вот чувствую тепло по всей площади кейкапа. Абсолютно по всей. Но при этом, я не знаю, сточил я тут что-нибудь или нет. Ну, чуть-чуть. И по звуку, кстати, нормально сделали. За счет покрытия лаком молодцы. Но это все равно ярче звучит, как должна звучать настоящая керамика. Итак, мы выяснили, что это не керамика, а Cerokeeze это керамика. Если вам нужны как бы кейкапы из керамики, то у вас один вариант, только Cerokeeze. Да, они стоят дорого, потому что технология изготовления сложная, муторная. И как бы есть нюанс с позиционированием системы внутри. Вот. А это хорошая подделка под керамику. Причем, ну, внешне они круто смотрятся. То есть внешне вот этот вот блестящий цвет лака, как бы, ну, прикольно. Ничего не скажу, но это не керамика. Ну, вы сами видели, не горит так керамика, чтобы вот такая вот... Блин, чтобы такая херня была с керамикой, такого не бывает. Вот, и вот такая вот тоже, такого тоже не бывает. Вот, все то же самое делают с этим кейкапом. Чуть-чуть сточили глазурь и... Здесь вообще ничего, в принципе. Вот как бы, а вот тут вот так вот. И лак еще, смотрите, висит красиво. От обычной, блин, зажигалки. Он запекаться должен при 1400 градусах, ну 1100. Чё за херня, Дарью? Вот. Продолжаем. Соответственно, я не понимаю одного. Почему не написали, что это имитация под керамику, а не настоящая керамика? Я понимаю, что китайцы могут отъехать и сказать, что мы не знаем русского языка, ребята, мы вот в переводчик что забили, то нам и выдало. А у нас на иероглифах на китайском написано, что это имитация под керамику. И вот неправы. И мы вынуждены будем это признать. По одной простой причине, потому что неизвестно, что они написали в своих иероглифах. Вот на самом деле там мы можем перевести одно предложение так, а они интерпретируют это по-другому и скажут, ни хрена, вот мы написали, вы не прочитали, ваша проблема. Другое. Почему люди-то у нас этим торгуют, вообще не хотят разбираться в товаре, которым они торгуют? Почему люди на Авито выкладывают вот это говно, за 10 тысяч пишут, что это оригинальная керамика, хотя на Алике они стоят 6. Что там написано еще было? Мне сейчас лень залезать, смотреть. Конкретно какое описание. Описание там было 100% продающее. Человек-маркетолог, причем нормальный, он пишет хорошее описание. Я понимаю, клавиатура за космический центр, это все хорошо. Человек там как бы что-то замодил, собрал, это труд. Я за свой труд беру тоже немало, но это что ты с этим сделал? Купил на Алике, продал здесь? За десятку, за 11? Ну это смешно. А если кто-нибудь, как я, возьмет, распилит, сожжет, он скажет, слушай, а где тут керамика? Возвращай-ка ты деньги. Что делать будешь? По керамике. Ну, Cerokeeze это керамика, все. Кому нужна керамика, вот. Единственный вариант на рынке, как я уже говорил. А это для красоты. То есть себе бы я, в принципе, поставил, если бы мне хотелось такой блестящий сетик. Берем, чтобы вот так вот бликовал хорошо. Смотрелся как керамика, но при этом звук был бы
не керамическим, но ощущения от них, в принципе, такие. Они достаточно гладкие, скользкие за счет лакового покрытия. И почему бы и нет, тем более стоят они не как CRKiss. Я говорю, я их на Алике, я их взял, знаете почему? Потому что они стоили вообще копейки, они стоили на уровне каких-нибудь клонов ГМК. Там 4 с копейками они стоили, я думал, я их возьму, посмотрю на них, что это за керамика, за такие бабки. Ну и либо себе оставлю, либо продам. Все. И как вы думаете, что я с ним буду делать? А потом уже мне только в голову пришло, а какая это керамика? Я беру вот так первый кейкап, понимаю, что он не холодный, что он вообще на керамику не похож. То есть даю технологу по керамике и фарфору в руку просто кейкап. Так, мне сходу говорят, это не керамика, и кладут назад. Все. И после этого я думаю, ну надо проверить тогда точно, керамика это или нет. Искал CRKiss, с ним, этим кейкапом, со мной поделился один подписчик Пульта, за что тебе большое спасибо. Если захочешь, сам расскажешь, кто-то, если не захочешь, ну не расскажешь. В любом случае, спасибо тебе. Очень хорошо, что ты мне написал, предложил вот этот кейкап. Нужен был всего лишь один кейкап, чтобы сделать вот это сравнение. Потому что один сет на Авито я пропустил, я хотел его купить и не купил. В любом случае, керамикой я бы не пользовался. И этот сет как купился бы, так и продался бы. Получается, китайцы нас просто обманули. А если они говорят, что не обманули, значит нас обманывают те, кто пишет русское описание. И на этой ноте я с вами прощаюсь. Всем крутых кейкапов, настоящей керамики, если вы ее хотите купить. И, конечно же, делайте только правильный выбор. С вами был Домашний обзор. Пока.